WHA- Через месяц после апостольского поста наступает многодневный Успенский пост. Он продолжается две недели с 14 по 27 августа. Этим постом церковь призывает нас к подражанию Божьей Матери, которая перед переселением своим на небо непрестанно пребывала в посте и молитве. Святой Симеон Салунский пишет, что пост в августе учрежден в честь Матери Божье Слово, которое, узнавши свое представление, как всегда подвязалась и постилась за нас, хотя, будучи святой и безгрешной, и непорочно она не имела нужды в посте, так как особенно она молилась о нас, когда намеревалась прийти от здешней жизни к будущей, и когда ее блаженная душа имела через Божественного Духа соединиться с ее Сыном. Успенский пост установлен перед великими праздниками Преображения Господня и Успения Божьей Матери. Необходимо считать воспоминания обоих этих двух праздников, одного как подающего нам освещение, а другого умеется ходатайство за нас. На период Успенского поста по понедельникам, средам и пятницам предписано сухоедение. Вторник-четверг горячая пища без масла. В субботу и воскресенье разрешается пища с растительным маслом. В день Преображения Господня 19 августа разрешается рыба. Рыбный день в Успен... Пение, если он приходится на среду или пятницу, богослужения на следующей седмице в нашем храме Таковые 13 августа в среду, в 17 часов вечера. В преддверии праздника происхождения изнесения честных в животворящего креста Господня в нашем храме будет состоится вечернее богослужение и вынос животворящего креста для поклонения. 14 августа в четверг в 8.30 в нашем храме состоится божественная литургия, состоится молебен и будет освящение меда, так как э, в четверг мы празднуем первый спас, спас, который называется медовым спасом. 15 августа в пятницу в 17 часов вечера Состоится вечернее богослужение в домовом храме Федоровской иконы Божьей Матери, села Красная Сопка. И 16 августа в субботу, в день памяти преподобного Антония Римлянинова, в 8.30 состоится Божественная литургия в том же домовом храме Федоровской иконы Божьей Матери, села Красная Сопка. И в субботу, 16 августа, в 17 часов вечера, в нашем храме состоится Всеночное бдение. А 17 августа, в воскресенье, в неделю десятую по пятидесятнице. В нашем храме состоится божественная литургия.